здравствуйте! Вы смотрите прогноз погоды в студии Виктория Хармелина. В последний день января нас ожидает достаточно комфортная температура. В отличие от предыдущего дня, по всей территории республики осадков не предвидится, а небо будет преимущественно ясным. Но все же метеорологи объявили желтый код метеоопасности в связи с порывистым ветром. А подробнее о температурных данных на 31 января узнаем через несколько секунд. Утро в северной части страны встретит жителей, хоть и невысокой, но плюсовой температурой. Несмотря на пасмурное небо, осадков так и не предвидится – от плюс 1 до 4 градусов тепла. А вот в центральной части утро начнется с ясного неба, но с минусовым показателем на термометре. А во второй половине дня тучи закроют собой небо и задержатся до вечера. Минус 1 в утренние часы до плюс 4 днем. Ясное небо, но без осадков, ожидается на юге страны. Здесь дневной максимум составит 8 градусов выше нуля. Достаточно тепло будет и в Кишиневе, правда, солнце своим присутствием не порадует. Но и осадков не предвидится, а день будет облачным. В утренние часы на термометре от нуля, а воздух днем прогреется до плюс 5 градусов по Цельсию. Это пока все о погоде в Молдове. А какая погода ожидает европейскую часть, узнаем далее. В Киеве воздух днем прогреется до плюс 2, но все так же пасмурно, а вот осадков уже не ожидается. А в Москве морозно и по-прежнему идет снег. В утренние часы минус 2, а днем до 5 ниже нуля. Немного холоднее, чем накануне, будет в Бухаресте, но небо ясное, без осадков, от минус 3 до плюс 7. В Риме хмуро, а утром и днем возможен небольшой дождь, но здесь плюсовая температура плюс 7-13. А Париж настигнет сильный дождь, дневной максимум не превысит 9-градусную отметку. Погода в Барселоне создает самые благоприятные условия для прогулок – от 8 до 13 тепла. Ясным день выдастся в Стамбуле, и осадков в ближайшие дни не ожидается – днем до плюс 10. Как всегда, в Лондоне облачное небо и дождливо. Дневной максимум составит 5 градусов выше нуля. Это все о погоде на 31 января. Спасибо за внимание и до встречи.